Иду в сосновую рощу. Время 7 час. Прошел дождь, под ногами сыро. Типичная картина моя, это когда я включаю фонарик Феникс. И для того, чтобы дальше идти вперед, смотрю под ноги. Дорога трейловая, лесная. Местами сырость, грязь. Нормальные люди уже в это время дома сидят. Только любители спорта разные тут попадаются. Кто еще бегает. Ну и отдельные ходаки. В общем, вот такой мой путь на точку, где я принимаю радиосигналы. Еще примерно метров 500 пройти. Там трасса еще более темная. Ну вот, примерно представляете, примерно так. Хорошего всем уикенда. Пока-пока.